идем проверять налимов. Готовим протяжку. Пойдем потихоньку, полегоньку проверим налимчиков. Ну что, первая пошла. А первая пустая. Ну что-то... О! Это называется сбили, съели. Ну это хорошо. Значит... Значит, налимчик есть. Это уже хорошо. О! А тут что-то очень хорошее. Ну, такое, приличненькое. Тут что-то приличное. А, это они объединились, что ли? Понятно. Так. Ха-ха-ха. Тут надо будет сейчас распутывать, они... Так. Обалдеть. Просто обалдеть. Ладно. Сейчас распутаем. Ха-ха. Заодно посмотрим, какая. Наверное, вон та. Да. Ну, два налимчика. Один хорошенький, один поменьше. Это очень хорошо. Я так думаю, что, наверное, вот отсюда. Ну да, наверное, отсюда точно. Тут было пусто. Да, отсюда. Один попался слишком бойкий и зацепил две. Ну тут не такая большая глубина. Два. О! Что-то есть. Оп. Налимчик. Как заглотил-то паршивец. Уже три.
Это отличный результат. Просто отличный результат. О! И тут что-то есть небольшое, но есть. Но заглотил по самой не балуйся. Еще один. Идем дальше. Тут, наверное, пустота. Да, тут, наверное, пусто. Да, даже не подходили. Даже. И такое бывает. И тут пусто, я смотрю. Ну, такое чувство, что... Да, сорвали. Ну, это тоже результат. Значит, они сегодня ходили. И это очень радует меня. Тут что-то есть похоже. А хотя нет, показалось. Или отрыгнул. Нет. Ничего нету. Пустота. Хорошее было начало. Конец так себе. Тоже пусто. Да. Пустота. Просто пустота. И такое бывает. Это, как говорится, жизнь. Не всегда попадает. О, что-то есть. Вот так.
5. Ну что, у нас осталось крайнее. Посмотрим. Да, пустота. Это даже не ходили. Ну вот, проверка завершена. Ну вот. Раз, два, три, четыре, 5. Неплохо. Неплохо. Ну вот. 5 налимчиков. Хороший, неплохой улов. Поставим еще, сделаем еще 5. Пойду 5 веточек срублю. Пойду ставить поставушки, да потихоньку пойду домой. Холодно стало. Что-то я сегодня не особо готов остаться. Завтра. Так, пойдем готовить луночки. Оп. Так, наверное, даже проще. Да. Еще не успела застыть.
Все, пойдем ставить.
Что ж такое-то? Оп. Ну вот и все. Ну что, всем ни хвоста, ни чешуи. Пойду я домой.